Доброе утро, друзья! Сегодня у нас крайний денечек отдыха в отеле Риксос Бельдиби. Смотрите, какая вода прозрачная, чистая, теплая. Посмотрите, как играет море. Вот это наш пляж, я уже вам его показывала, но я не устану вам его показывать, потому что это просто красота. Эти красивейшие тавры, эти склоны, одна горная сосна. Очень хорошо и очень удобно вот такие вот домики, которые шатры такие, которые вот здесь, в этом отеле. И дистанцию соблюдаешь, и вся семья как будто бы где-то у себя на даче. Вот. Ну, вы уже полностью увидели пляж Риксос Бельдиби. Если какие-то вопросы, спрашивайте, все ответим. Посмотрите, одна горная сосна. Вот такой воздух. И самое интересное, что при заселении в этот отель сразу на ресепшене говорят: вы знаете, с видом на море будет сразу же, не надо ждать. Вот, но это будет стоить 20 евро в сутки. То есть, там, кто сколько отдыхает, вот, сами не решайте. Ну, в общем, понимаете, 20 евро в сутки. И не надо ждать. Сразу заплатили, сразу заселяют. А если вы хотите с видом на горы, то надо будет подождать, как и обычно, до двух заселения в 2, поэтому подождать. Я вам советую брать с видом на горы, потому что здесь вот из-за этих вот зарослей горной сосны, из-за пальм ничего не видно, море почти не видно. Вот. А просыпаться каждый день и смотреть вот на эти прекрасные склоны, это вообще, это ну, очень красиво. И тем более там получается утром не солнечная сторона. А здесь с утра, вот видите, отель и окон почти не видно. И это называется с видом на море. Поэтому как бы не ведитесь на это. Говорите: нет, мы лучше подождем, мы очень любим горные склоны, мы будем отдыхать с видом на горы. Весь персонал ходит в масках, весь персонал очень приветливый, ну просто очень. Убирают очень быстро на завтрак, на обед, на ужин, столики. Нету такого, чтобы ты ходил и искал себе столик. Полотенца вот так вот заворачивают, видите? Вот. Полотенца заворачивают в такую пленочку. Все это для вашей безопасности, для нашей безопасности. Потому что от вируса, конечно, мы еще не избавились. Но, надеюсь, скоро избавимся. Пожалуйста, гамаки. И хорошо, что на шезлонгах можно загорать вот на траве. То есть это приветствуется, это не сами люди поставили. Это так и есть. Вот. Везде обрабатывать ручки можете.
Маски здесь лежат. По понедельникам в поселке Бельдиби базар. Он находится возле отеля Амара Премьер Палас. Туда съезжаются турецкие предприниматели. Вот, каждый со своим товаром, много детского, много постельного, майки, шорты, сланцы, цены хорошие. Поэтому по понедельникам он в Бельдиби. Он привозной такой базар. Вот, посмотрите, какая красивая горная сосна.